Если вы не высыпаетесь по утрам, чувствуете недомогание и головные боли, быструю утомляемость, перепады настроения, возможно, дело не только в недостатке времени сна. Причина может крыться в банальном храпе. Существует расхожее мнение, что храп – это лишь звуковое сопровождение сна и встречается довольно часто. Но это далеко не так, потому что храп может быть предвестником или проявлением такого заболевания, как синдром обструктивного апноэ сна. Тогда, когда происходит вслед за храпом остановка дыхания, то есть само апноэ, которая длится более 10 секунд до 60-70 секунд. Самое опасное, говорят специалисты, при таких остановках мозг человека недополучает кислород. Его недостаток испытывают и другие органы, в том числе сердце. Были ли остановки дыхания и сколько они длились, покажет кардиореспираторное мониторирование. Аппарат записывает суточную кардиограмму, датчик носового дыхания дает свои показания. Врач сводит все показатели в таблицу и видит точные параметры сна, дыхания, наполнения крови кислородом, периоды остановки дыхания. Если есть подозрение на синдром обструктивного апноэ сна, это опасно. Самые тяжелые изменения – это, конечно, инсульт, инфаркт и внезапная смерть во сне. Но чаще всего причиной обструктивного апноэ сна является ожирение, какая-то патология лор-органов, искривление носовой перегородки, полипы, аденоиды, также эндокринная патология, неврологическая патология, изменение, обструктивная болезнь легких. Возможно, человеку достаточно будет правильно организовать место для сна, снизить вес, вылечить лор-заболевание вплоть до операции носа. При тяжелой степени обструктивного апноэ назначается специальная терапия сон с маской против остановки дыхания.